Катовск посетили с рабочим визитом первый заместитель главы областной государственной администрации Наталья Анатольевна Чагадай, депутат областного совета Людмила Степановна Акимова и начальник управления по делам семьи и молодежи областной администрации Иван Петрович Яковлев. Цель приезда на месте – посмотреть, как идет подготовка к реализации социальных инициатив президента страны Виктора Федоровича Януковича. В частности, пилотный проект реформирования интернатов для детей-сирот и детей, лишенных родительского попечения. Наш город включен в этот проект, и мы вторые в стране, кто будет решать эту непростую задачу. Дело новое, а потому и вопросов немало. Необходимо все учесть, все просчитать до мелочей. Координационный совет уже неоднократно рассматривал этот вопрос и на уровне области, и города. Планируется общеобразовательную школу номер 8 перевести в здание интерната. И теперь это будет уже не восьмилетка, а школа первой третьей ступени, то есть одиннадцатилетка. У школы остается статус самостоятельного учебного заведения. В многочисленных и пустующих сейчас помещениях интерната будут работать кружки внешкольных учреждений. Воспитанников, а их сейчас 60 человек, распределят по семейным родственным отношениям это будет подобие небольших домов семейного типа в здании интерната и будет все это называться центром социальной поддержки детей сирот и детей лишенных родительского попечения. Высокопоставленные гости из Одессы посетили общеобразовательную школу номер 8 котовскую школу Интернат а затем была на базе интерната проведена пресс-конференция, в ходе которой детально обсуждались вопросы, связанные с реформированием Котовской школы-интерната. Ну, вы знаете, я за своим первым фахом учитель, и я завжди сповідую все те новое, что суспільство виробляє и ставит перед нами. Ви знаєте, перші роки, коли були створені інтернати, це тяжкі складні були часи громадянської війни, великої вітчизняної війни, діти, які залишалися сиротами, вони знаходили притулок в інтернатах. І ця система виховання дітей повністю себе оправдовувала. На сьогоднішній день суспільство розвивається зовсім по-іншому. І ми побачили, що ці діти потребують суспільної, людської адаптації. І вирішенні цих проблем потрібно підходити зовсім по-іншому. І от саме такі центри підтримки дітей і сім'ї вони нададуть зовсім по-іншому. Розвиватись дитині, яка є на сьогоднішній день сиротою або безбавлена батьківського піклування, і взагалі я вам скажу, що в сім'ї може бути по різному, можуть бути якісь проблеми, але все рівно, повірте мені, що діти вони люблять своїх батьків і їм набагато краще, коли є батьки, ніж коли є загальне приміщення, є дуже багато друзів в один день. Адже дитина потребує цих друзів щоденно, і те, що планує міська рада, наприклад, обласна адміністрація абсолютно підтримує і це дуже логічно вписується в ті соціальні ініціативи президента України Віктора Федоровича Януковича, який також спрямовує на влаштування в першу чергу дітей, сім'ї і створення такого центру. Далі переміщення школи, яку ми бачили в такому старому приміщенні в більш нові, комфортніші приміщення, це є набагато краще, дасть змогу розширити дитячі садки, тому що вивільняться приміщення цієї школи, і в комплексі вирішити дуже багато проблем: і виховання, і час, де діти можуть проводити. В місті Котовську, ви знаєте, я по перше абсолютно впевнена, що міськрада його втілить, тому що, наприклад, соціальний гуртожиток, центр реабілітації дітей з вадами розвитку у вас на сьогоднішній день є найкращими на території Одеської області, тому що ви знаєте, не тільки по приміщенням, по обладнанню. Але і по тим людям, які там працюють, адже там працюють люди, які працюють не тільки що вони отримують за це заробітну платню. Людині треба отримувати заробітну платню, тому що треба купити пальто, там туфлі, кормити своїх дітей, себе ж треба кормити, їсти. Але це люди, ви знаєте, я. Дуже багато їздю по всім районам Одеської області, по всім містам, і це не тому, що я у вас знаходжуся, і такий комплімент, але це дійсно у вас в цих закладах працюють люди, які душею і всім тілом володіють цією системою виховання, системою відношення до цих дітей, які позбавлені звичайного. Доступу до всього того людського, до чого ми маємо доступ. Через те я абсолютно впевнена, що міська рада справиться з цими завданнями, і центр підтримки сім'ї і дітей буде зроблений. А обласна адміністрація свого боку ми будемо підтримувати. Наприклад, на сьогоднішній день центр реабілітації потребує автобусу. Ми на 2014 рік надамо місту субвенцію для придбання цього автобуса. Далі і саме переформатування центру також буде потребувати капіталовкладень. Також ми місту будемо допомагати в цьому. Воно не буде залишене саме. Але саме головне, що у вас будуть свої люди, свої спеціалісти, а вони є у вас просто чудовими, вони виконують ці завдання. пілотний проєкт. И судя по тем э, наработкам, которыми сегодня действительно котовчане могут по праву гордиться, это центр э, поддержки ребят, которые имеют ограниченные возможности и эти семьи, это э, социальное общежитие для ребят выпускников э, этого же интерната на территории которого мы пребываем. И вы знаете, сегодня э, есть вызовы времени. И к огромному сожалению, к огромному сожалению, действительно во многих уже аспектах та система Содержание ребят, которые к огромному несчастью не имеют своих биологических родителей. Система уже требует э, серьезного э, изменения, реформирования. И все новое пробивается очень непросто. Особенно если новое со знаком плюс, это, которое несет добро, позитив, это всегда сложно. И вы знаете, я, например, счастлива, зная и мэра города, и команду, которая работает в Котовском городском совете, я знаю, что это очень надежные люди что это э, люди креативные. И э, самое главное, вы знаете, я думаю, что это и городу нужно, потому что э, 22 года уже... Практически вот будет независимости. 22 года независимости нашей Украины. Я считаю, что э, наличие интерната в том виде, в каком они есть, это сегодня позорно для Украины. И мы видим, что нет уже и эффективных э, результатов сегодня воспитания ребят в этих учреждениях. Вы знаете, к огромному сожалению, никто не застрахован сегодня от разных бед. У нас по статистике да, 14 тысяч э, украинцев погибают в ДТП. Среди них это взрослое население, и дети остаются сиротами. Дети остаются э, без родительского попечения. поэтому сегодня конечно этих детей надо адаптировать в социум им надо помочь стать хорошими нормальными людьми я думаю я уверена я не думаю я знаю я уверена что вот эта система э, новая подхода к воспитанию ребят и э, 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 скажем, возвращение их в социум, потому что интернет – это закрытое учреждение. Детки очень хорошие, особенно когда они еще маленькие, начальная школа, средний возраст. Действительно, их можно, в них можно заложить совершенно другой стержень, который поможет им в жизни двигаться достойно, самостоятельно. И я думаю, что это хорошо и для детей, которые будут с ними учиться. Они, может быть, научатся ценить своих родителей многие и понимать, что расти в семье – это большое счастье, и что это горе, когда ребенок теряет своих родителей или от ребенка отказываются. Я думаю, что э, в Катовске настолько много хороших традиций, и они созданы только благодаря не только городскому совету, а прежде всего еще к самим Катовчанам, что и эта проблема будет решена успешно. Я в этом убеждена. Я знаю, что э, это первый шаг у нас в Одесской области, у нас в Украине единичные шаги, у нас есть в Киевской области пример такого подхода, и больше нет. Мы вторые идем в Украине вот по решению этой проблемы вот в таком ключе. И я глубоко убеждена, что у нас все получится, потому что есть поддержка областной государственной администрации, лице-председателя Одесской областной администрации Матвейчука. Вы знаете, что сегодня первый зам председателя областной администрации Чигадарь Наталья Анатольевна оставила все дела, понимая, что сегодня проблемы детей, наверное, это самое важное. И, конечно, это очень важно, прежде всего, для тех детей, которые являются воспитанниками сиротского интерната. Я считаю, это вообще позорное явление, когда в Украине это не война сегодня, слава тебе, Господи, а количество детей социальных сирот, количество детей сирот, к огромному сожалению, достаточно большое в Украине, в области. Поэтому я думаю, что это очень правильный шаг. Надо не ждать, надо решать. Время требует изменений, и на это нужно откликаться. Я Спасибо. уверена, у нас все получится. Наш город попал, вернее, включен в проект вот по реорганизации вот такого плана. К нам приезжали гости, высокопоставленные чиновники из Одессы. Вот какие выводы они сделали? Да, по нашей просьбе была создана координационная комиссия Координационный совет, скажем так, который э, с выездом на место принимал решение, что делать с нашей школой интернет. Ведь там всего чуть больше 50 человек. И не сегодня, а завтра может принято решение быть такое, скажем, теоретически возможное решение, что, при, что примут вот такое решение этих детей. Переселить, расформировать? расформировать, переселить в другую школу-интернат. И это здание останется ни с чем. А это областная собственность. И они примут решение продать, передать, отдать, что-нибудь другое там сделать. Но кроме школы. При всем том, что наша восьмая школа находится в приспособленных помещениях. Конечно же, мы предложили Координационному совету, что вот такую схему, что мы переводим туда восьмую школу. А в помещении восьмой школы располагаем как филиал детского садика пятого. То есть решаем серьезную проблему по э, дефициту детских мест в наших детских садах. В спальном корпусе располагаем э, буквально до десятка всевозможных социальных групп. Именно по привлечению, э, скажем, по повышению и, или по адаптации детей школы-интернат именно в социуме. Да. Мы туда переводим или делаем филиалы, скажем, и нашего дома детского творчества, Нет, в станции в техника, техника давние школьные да, учреждения. В так что там будет очень интересно, и там действительно будет большой такой э, учебно-образовательный центр. Угу. Я вам скажу, что придет время, когда родители будут туда переводить. Потому что там будет такой широкий спектр образовательных наук. Вот мы сейчас это все обдумываем, как максимально эффективно использовать наши возможности в этом центре. Конечно, нелегко, потому что мы первые, это второй будет центр в стране. Первый в Киеве уже создан. Да. И вот мы сейчас... Есть, Есть примерное положение, но мы все-таки идем своим путем. И, как правило, во сколько мы решали... Задач первые и довольно оригинальные решения принимали как правило, они оказались верными. Я думаю, что вот здесь тоже коллективно одобрили, проекта, да, областной координационный совет одобрил и. наш проект. Ну, сделал некоторые правки, конечно, и. с учетом своего видения этого вопроса. Поэтому с учетом нашего, наших рекомендаций, с учетом их видения и будет реорганизована школа-интернат. Я думаю, это пойдет на пользу всем.